брат мой, если б не было мечтой, что спутали меня сейчас с тобой. Я подкину ему невразумительное любовное послание и так опишу его икры, бороду, походку, выражение глаз, лоб и цвет лица, что он обязательно узнает свой портрет. Как видите, графиня, вы ошиблись, но промах ваш судьбой исправлен. Вы с девушкой хотели обвенчаться, и этого по-своему достигли. Вам достается девственник, мужья. Как мне принять его, чем одарить? Ведь юность легче подкупить, надеждой, чем просьбами смягчить. Как мне принять его, чем одарить? Ведь юность легче подкупить надеждой, чем просьбами смягчить. Одна походка, голос тот же, у двух людей, как зеркало волшебное. Одна походка, голос тот же, у двух людей, как зеркало волшебное. Такая страсть в тебе горит, что скрыть ее не в силах ум и стыд. Не думай гордостью томим, зачем любить меня, если я любим. Любовь всегда прекрасна и желанна, особенно, когда она нежданна. О, как прекрасна на его устах презрительная гордая усмешка. Скорее смерть возможно спрятать в тень, чем скрыть любовь. Она ясна, как день. Вы комедиант? Нет, мое доброе сердечко. Хотя клянусь клыками хитрости, я не тот, кого играю. Вы комедиант? Нет, мое доброе сердечко. Хотя клянусь клыками хитрости, я не тот, кого играю.